потому как трудятся на льду эти ребята, они могут превзойти любого соперника почти в каждой смене. Но для того, чтобы обыгрывать эту команду, нужно еще и играть красиво. Их оппонент по-настоящему крепкая и талантливая команда. Ключ к победе – быстрый переход от обороны к атаке и своевременный гол, а может даже два. Они готовятся к вбрасыванию. Уильямс выиграл вбрасывание. Бросил шайбу. Уильямс. Хорво захватывает шайбу. Он пасует. Уитни. Выстрелил с пятачка. Передача Ковальчуку. Бросок сходу в касание. Энстрём подбирает свободную шайбу. Уильямс. Он отправляет шайбу в чужую зону. Сильно бросил шайбу. Вот. Дожидается свистка. Игра вот-вот начнется. Аллен выигрывает вбрасывание. Он пасует Лероугу, и он тащит ее к центру. Сильный бросок поворота от пояса. Судья готов к вбрасыванию. Лероугу бросает шайбу вправо. Он снова парирует шайбу. Все готово к вбрасыванию. Харри Кейн снова выигрывает вбрасывание. Бросил шайбу. Глисон. Армстронг. Бросает. Мерика. Вот. Накрывает шайбу и звучит свисток. Судья назначает вбрасывание. Бриндаму выиграл вбрасывание. Отправляется за свои ворота. Он отобрал шайбу. Уайту. Задавлен. Бриндаму. Он пасует шайбу. Уильямс бросает поворотом. Лефтонер прижимает шайбу. Сейчас состоится вбрасывание. Ризена выигрывает вбрасывание. Шайбу контролирует Каролиной. Литовский. Болтону. Каролина забирает шайбу. Каберли. Олин забирает шайбу. Бейда. Это Джесси Уоллен. Он пасует шайбу Уокеру. Это Франтишек Каберли. Тачновского! Пятачка! Пас вперед Кристенсену. И он приводит шайбу к центру площадки. Он отправляет шайбу в чужую зону, чтобы команда могла поменять составы. Аллен. Шайбу заблокировал защитник. Ли. Армстронг. Глисон дотягивается до шайбы. Аллен. И он отправляет шайбу в зону. Он забрасывает. И это первая шайба в этом матче. Гостевые броски гораздо мягче. И он мастер таковых. Без лишних движений спокойно ждет, пока вратарь дернется. Выиграл вбрасывание. В центре. Начинает артобстрел. И он зафиксировал шайбу в ожидании свистка арбитра.
Харри Кейн добивается результата вовсе не за счет изящества. Конечно, Саш, если они выигрывают, то благодаря тому, что зажимают соперника в углах. Ой, он попадает в штангу. Уильямс. Отдан пас Питканину. Бросает шайбу. Гол. И какое большое преимущество. 2 шайбы в конце первого тайма. Этот парень из любой ситуации выжмет сок. Тот скажет, что любой может добить шайбу. Но в протоколе такой гол ничем не отличается от других. Каролина увеличивает разрыв до 2 шайб под занавес первого периода. Какими уверенными они выйдут после перерыва. Стреляет справа. Забросил номер 13. Быстрый бросок. Бросок заблокирован. Вот. Парировал шайбу. И номер 25. Йони Питканина. Хоккеисты заняли свои места и готовы к вбрасыванию. Экселби. Проводит бросок. Лехтонен играет ногой. Он пасует Экселби. Быстро вперед Уайту. Козлов. Он попросту отправляет шайбу далеко. Снова Ивзу. Отдан пас Уильямсу. Уильямс. И он в чужой зоне. Первого периода. Его укладывают в лед. Ковальчук подбирает свободную шайбу. Хоккеисты Каролины перемещаются в центр. Сталин. Уильямс. Стреляет по воротам. Период подходит к концу. Счет 2-0.